Вітаю, шановні друзі, це Олександр Лащенко і суботнє інтерв'ю Радіо Свобода. Наш сьогоднішній гість, російський військовий журналіст, ветеран двох чеченських воєн Аркадій Бабченко. Вітаємо вас, пане Аркадію. Звісно, Витові. перейду на російську мову, щоб ви краще розуміли мої запитання. Ну, якщо хочете, можете українську. Готові я, ви? я в принципі так, чудово. Вже чудово. Але ви знаєте, на початку процитую ваш пост в оригіналі російської мови. Один з останніх у соцмережі Facebook. Я, звісно, при цьому. Как говорят в России, не буду подавляться одному ведущему, который десятилетиями на центральных российских тогда советских телеканалах, а на нероссийских, вместе с линейной партией, колебается в своих интервью, постоянно цитаты делает. Но я вот к этому прибегну. Итак, Фейсбук Аркадий Бабченко. С эпичнейшим интересом наблюдаю битву между российскими ура-патриотами, с их Бабченко вали в свою, ну не буду говорить, ПИП, и украинским ура-патриотами, с их Бабченко вали, и так далее. Определяйтесь уже, пацаны, куда мне валить-то. Аркадий, вы же уже с Украины, наверное, едете, да, после этого пребывания. Ну, я как бы, у меня так завертелось оно самое, что у меня сейчас целью моего всего вот этого моего дальнейшего турне получилась Чехия, да, она просто как само собой сложилось І вже почалась, я почав процедуру подачі документ, документів туда, в Чехію на обічну робочу візу. Я чому ставлю це питання? Чи не відчуваєте ви себе як герой відомого фільму, теж режисера, і не буду його прізвища називати «Свої середі чужих, чужої серед своїх. Тому що ну, очевидно, що в Росії, напевно, кількість кримнашистів ще більше, ніж прихильників Путіна. Там точно є 86%, ви для них агент. «Пятая колонна, которую и треба расстрелять». Это прямо вам пишут по В Украине тоже, в принципе, уважаю, что среди россиян нет прихильной Украины. Нет, ну, украинское соотношение процентов, конечно, другое, безусловно, но ощущение того, что да, свой среди чужих, чужой среди своих, не столько даже это, сколько, наверное, знаете, как Гарри Поттер и Принц Полукровка, да, вот скорее вот из этой серии, да, потому что я наполовину русский, наполовину украинец, у меня дедушка из Запорожья, Uh, и, естественно, в России, ну, поскольку, поскольку я не поддерживаю вот всю эту шизофрению, которая там началась в стране, да, я считаю, что Крым однозначно украинский, что uh, это агрессия России против Украины, что это одна из самых ублюдочных войн за новейшую историю, да, естественно, я там, безусловно, не свой, мягко скажем, да. Но и здесь, в принципе, в Украине тоже находится достаточно людей, безусловно, их количество, конечно, меньше, но находится достаточно людей, которые, да, русские сразу нафиг, да. Это я слышу тоже довольно постоянно. Така ситуація. Ну, а взагалі, от ви ж, коли тільки ця війна Росії проти України починалася, ще з так називаємої рускої весни, були справді військовим кореспондентом на фронті. Саме кореспондентом, не публіцистом, не людина, яка висловлює свою думку. тоді. Ваше спостереження скоро вже буде 4 роки цієї війни. Ну я думаю, как-то так оно і буде в ближайше время. Вот, Мені кажется, що ситуація достигла какой-то той точки равновесия. в которой она в принципе и сама устаканилась, и в общем-то по большому счету всех все устраивает. Вот если специально ее не сталкивать, то какое-то время будет продолжаться так, но это не окончательная ситуация, надо понимать, что это пауза. В конце концов все равно все равно война будет в любом случае. Mm -hmm. масштабный что-то. насчет масштабной я не знаю, я имею в виду пока Донбасс. А про продолжаться будет? Да-да-да, да, пока в виду. Донбасс. Насчет масштабной войны не знаю, не скажу, тут никто предсказать не сможет, но я вот на данный момент на данный момент но это вот именно по ощущениям, да, не аналитика, вот то, что называется чуйкой. Я бы сказал, что большая война скорее будет, чем не будет, на мой взгляд. Путину потребна война, далее. Ему война потр... нужна теперь постоянно, любая, но на данный момент Донбасс и Сирия с этим справляются, да, потому что смотрите, Владимир Путин сейчас имеет только один единственный инструмент влияния на внутреннюю российскую ситуацию – это война, да? Вот Донбасс и Сирия пока этому отвечают, но понятно, что их время заканчивается. Да? То есть Донбасс, например, в российском информационном пространстве, в российском дискурсе общественном, он уже почти не звучит. Крым тоже не звучит, Сирия тоже почти ушла. Да? То есть эти темы перестали быть интересными. Опять же, Конгресс там сегодня усиливает санкции, если все уже это пройдет. Уже если надо, да. Ну там Трамп, видимо, пытается что-то сопротивляться, но посмотрим. Если пройдет, ситуация будет ухудшаться. Чем хуже будет ситуация, тем серьезнее нужна будет война, и тем война нужна будет более серьезная. Я в этом смысле не оптимист. Я полагаю, что ситуация будет ухудшаться, в первую очередь экономическая ситуация. Чем хуже экономика, тем выше вероятность войны. Счет до самой войны, Мы с вами сполковались, Аркадию 14-го года. Я взял телефон на вас интервью. Вот я процитую э, также ваши слова с того интервью. Знаешь, таки, тогда война уже была в Росполе. Это было уже после Иловайска, угу. после Новоазовска и так далее. Это будет последняя война для России. Не потому, что ей не хватит силы или экономики, вы утверждали, а потому, что процесс распада этноса уже практически завершен. Моральная деградация нации уже практически состоялась и эта война только добьет ее. Тобто российскую да. нацию, как я понимаю. Ну, в общем да, нации, российская нация как таковой вообще не существует, да, потому что когда мы говорим там российский народ или россияне, например, что нет ни российского народа, ни российской нации, да, это некая территория, населенная очень атомизированным обществом, где все ненавидят всех, да, есть отдельные группы людей, которые постоянно друг с другом злятся и сопротивляются. Да? И России, единой России нету России их на самом, деле, на самом деле сотни, я не знаю, если не тысячи. Да? То есть процесс -то распада нации он уже состоялся. А сейчас пошел процесс моральной деградации, да? нравственной, нравственной пошла уже в полный путь. Да? Есть такой психологический термин нравственной идиотия, да? когда у людей отсутствует у индивидуума отсутствуют какие-то эмоции присущие человеку, да? Вот сейчас это то, что происходит с Россией, потому что это я писал все в 2014 году, да? А Сейчас через три года, ну, ну как это, ну совсем же шизофрения, да? Сейчас читаешь новости э, из России и думаешь, ну, ну ребята. Например. Ну, вот что вы у меня это новость? Э, ну я уж не помню, ну, не знаю. Э, вот отличная последняя новость: э, мотопробег, э, антигейский пробег, стоп Петух. Друзья мои, ну, в нормальной, адекватной реальности это, это, такие вещи люди не делают. Да? Но это вот то, о чем я говорю. Страна превратилась э, в психушку. В психушке жить, конечно, весело, но в какой-то момент э, желательно от нее держаться подальше все-таки. Все мы заслуга лидера державы России Путина, сам народ готовый, people have, если вживато ведомый выставь 90-х. Я, я, я думаю, что здесь сложилось и то, и то. Но в основном, безусловно, конечно, толчок это был Путин, да, безусловно, дебилизацию населения, активную дебилизацию населения, активную пропаганду населения, безусловно, начал он. Все это, конечно, легло на хорошую почву, да, на подготовленную почву. Но не было бы этого толчка, не было бы этого зомбоящика. Ну, Россия удержалась бы в своих рамках, в своем. Росія завжди була страна в ксенофобії, кінофобії, да, битового шовінізму. Ну, дачку хуніон б не виліз в общам. Ну, ви тоді були зовсім молодою людиною, але напевно пам'ятаєте. Ви ж у Москве так народились, якщо не да, мовляє. Да, да. Це ваше рідне місто на початку 90-х саме на демократичні. Митинги не на болотне на манежні выходили сотни тысяч людей, больше, навіть в Украине, если на душу населения брать. Сахаров, каховали людей людей 89 года. Ну 89 я не помню, 90-91 я помню, да, Так. Там, вони 10, ж виходили не взять, все и поделить, вставайте да. с колен, Крым вернем. С другими совсем гаслами, демократично выходили демократичные да, люди? да? Да, это были демократичные протесты. Я согласен, это были протесты. Это в принципе была буржуазная демократическая революция по большому счету, да? Не, не, не за колбасу выходили, хотя и колбасы тогда тоже не было, да? Но выходили все равно не за колбасу. Выходили за изменение строя, выходили за демократию, да, за свободу, за права человека, Вот за это все. Через 8 лет выбрали подполковника КГБ. Я чем этот поворот объяснить, я не знаю. У меня, у меня нет рецепта. И снова-таки не могу адресовать это вам запитание. Снова-таки вы воевали. Вы знаете, что такое война и наследки. Сейчас десятки тысяч уже украинских бойцы мають опыт всей войны, той самый посттравматический синдром, насколько это серьезно может Уже, наверное, есть в Украины проблема, на ваш погляд? Я думаю, будет очень серьезно. Я думаю, будет очень серьезно, потому что э, все-таки Украина страна не воюющая, да, не особо воюющая, и все-таки менталитет несколько другой. Это Россия не вылезает из войн постоянно, я тут недавно посчитал. В среднем одна война за 20 лет. После Второй мировой Россия поучаствовала, например, э, в трех десятках либо войн, либо вооруженных конфликтов. Да, там Йемен, Ангола, Египет и так далее. Там Афганистан? Афганистан, то большая война была, действительно, да. А, и вот война пришла в Украину. И вот война пришла в Украину. И э, до Майдана все-таки Украина была другой страной. Это было действительно, это, ну, ненька, ну, да. Это, это что такое мягкое, такое, добродушное, да, хорошее. Да? Потом в 2015 году, я помню, я приехал в Киев, я видел, насколько изменился Киев, да, это был жесткий город. Ты чувствуешь, да, это был действительно город, столица воюющей страны. А сейчас? Чего сейчас, зараз... сейчас произошел отказ, сейчас здесь война, конечно, уже не чувствуется. И это, кстати, тоже будет проблемой. Вот. И... Э, э, я не думаю, что десятки тысяч. Я думаю, уже сотни тысяч человек же, наверное, прошли через эту войну. Ну, проекта, это да? минимум десятки тысяч. Да. Сотни тысяч. Звучайно. И э, посттравматический синдром здесь будет довольно серьезный. Потому что, опять же, произошло, произошло то, что происходит всегда. Вот, к сожалению, я каждый раз пишу об этом, но, к сожалению, видимо, рецепта этого избежать нет. Да? Когда затянувшаяся война, она как бы уходит в одну сторону, существует сама по себе, а мирная жизнь, она существует сама по себе. Да? И получается два совершенно, две совершенно параллельных вселенных, два совершенно разных мира. И человек, возвращаясь из этого мира в этот, он этот мир уже перестает понимать. Да? И он сюда не может вернуться. Э -э нужна система реабилитации. Я вот постоянно об этом говорю. Нужна государственная система реабилитации. Общество само с этим справиться не сможет. Нужна именно государственная система реабилитации, масштабнейшая система реабилитации. Людей нужно возвращать об в общество. Государство в взяло индивидуума из общества, отправило его на войну. Он там выжил, вернулся. Его нужно обратно вернуть в общество, вернуть ему достоинство. Реабилитация — это восстановление достоинства. Да? Лучший пример это Израиль. Вот туда ехать, учиться, учиться, учиться и привозить сюда. К сожалению, пока, насколько я понимаю, в Украине это не делается. Если это не делается, это обязательно приводит к серьезным последствиям. Вы в нулевых руках у России как выход из Севастополя? Семья в Вы имеете в виду меня или вообще Отлично. нас? Да. Я не выходил и ни в нулевых, и ни в 90-х. Я первый раз из Чечни вернулся в 96-м, второй раз в 2000-м. Выходил я самым простейшим русским способом. Я бухал. Я бухал. Я сел на стакан, бухал два года. Но мне повезло, я сумел зацепиться за жизнь, да, я сумел создать семью, я сумел встретить человека, с которым я создал семью, найти работу. Но это мне повезло, потому что это столица, да? в столицах это еще можно сделать. А где-то в регионах, где ни денег, ничего не ни работает, это не срабатывает. Нужна именно система. Нагадаю, вас на студії Радіо Свобода є російський військовий журналіст Аркадій Бабченко. Аркадій, я бачу, ви по вашому фейсбуку, який я ретельно читаю. Ви звернули увагу на ці дебати, якщо їх так можна назвати, Навальний Гіркін, той самий російський диверсант, який сподіваюсь відповість пізно черани за свої військові злочини скоєні на Донбасі. Як вам це Взагалі, може бути в Росії справді політичний лідер з претензією на владу, і при цьому він... без этих вот комплексов. А же, судя из того, что Навальный тоже не сказал, может. Не, не может. Не, не может. это, это дело, дело не в комплексах. Дело действительно не в комплексах. Дело в том, что для того, чтобы был э, э, демократический э, лидер, э, либеральный лидер, да, ориентированный на права человека, на свободу, ну, ну вот, на нормальную европейскую страну, да, да он, он, в принципе есть, в России есть такие люди, да, и, не знаю, возьмите того же Явлинского, его просто 20 лет никто не выбирает, да, но не выбирают его не потому, что Явлинский плохой, а потому, что нет электоральной базы, нету, и этому лидеру не на чем обосноваться. И Новодворскому, об быть, никто не обрабатывает. Новодворская, Явлинский, Шлосберг, пожалуйста, Яшин, пожалуйста, можно людей... Немцов. Адекватных, адекватные люди, в принципе, были. Но сейчас, когда вот, произошел захват средств массовой информации, ну они набирают 2-3%. Да? До этого, до этого яблоко, когда были свободные СМИ, яблоко входило в Государственную Думу, но они все равно набирали 15-20%. По-моему, предел был 20%. Не хватает электоральной массы. Не поддерживает народ. Все, ничего из этого не сделаешь. Навальный этого понимает. Навальный это понимает. Ну, его личные предпочтения это отдельно, да. Там понятно, что он и в национализм, и, в общем-то, в имперство время от времени скатывается, да. А, но суть все-таки не в этом. Суть в том, что он понимает, что если он будет заявлять именно либерально-демократические лозунги. Да, Притвориться на политичного лузера. Да, он никогда никуда не придет. Поэтому он пытается усидеть на 10 стульях на всех одновременно. На мой взгляд, это никогда никому не помогало, но он выбрал такую вот стратегию. То -то я так вот подвожу до того, о чем уже говорили. Сейчас сегодняшняя разумова. Российский народ хочет такого лидера. все таки Встающего да. с колен, возвращающего территории. Ну, может быть, уже возвращающего территории, наверное, уже нет, потому что в России все это происходит как-то по синусоиде, да, то мы желаем всех завоевывать, то потом происходит откат э, американцы нам лучшие друзья, да, и вот этот маятник уже там социологи считали, он в среднем качается от точки экстримума до точки экстримума в среднем в 20-25 лет, да. Вот э, точки экстримума, я надеюсь, э, имперского, великоимперского шовинизма, я надеюсь, была пройдена в 14-15 году, сейчас, наверное, скорее пойдет откат в более либеральную сторону, да, причем если экономика будет ухудшаться, то скорее всего больше пойдет откат. Но вот именно революции достоинства, именно либерально-демократической революции в России не будет. И 100% либерального, либерально-демократического лидера бунт, она не Будет бунт бессмысленный, беспощадный? Будет. Я думаю, на мой взгляд, это наиболее вероятный вариант. Наиболее вероятный, да. Ну, то, примерно то, что происходит сейчас в Венесуэле. Колбасные бунты. Угу. В этот раз будут и 2010. они встать Гиркин и, Дугин, и нет? Да. Не, нет, во главе они встать не могут. Я не думаю, что они во главе встанут, но я боюсь, что на этой волне они могут прийти к власти. Этот вариант я рассматриваю как возможный. Я думаю, что во главе, скорее всего, будет. Ну, вот что-то, наверное, скорее типа Нав Алексея Навального да, такой более-менее средний и относительно либеральный, относительно имперский, относительно националистический вот что-то среднее в этом роде, но я боюсь, что понятно, что смена режима возможна только на при условии экономического краха. Да? Если при условии экономического краха любой, кто приходит после Путина, он приходит в условиях экономического краха, это в общем-то политический лидер, политический самоубийца, да? Любой человек, который приходит после Путина, он через год будет виноват во всем, что жрать нечего, что бандитизм а все, что государство развалилось, понять что будет тон. И я думаю, что власть удержать он не сможет, и вот уже э, после него на плечах вот этого разочарования может прийти что-то уже совсем такое нехорошее. Как Сталин после Ленина пришел, так? Грубо говоря. А, как, Аналог... как, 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 наверное, октябрь 17 после февраля 17 а Вот так, вот так скорее, да. Если вот эти цифры, сейчас 2000, ну, бачите, российско-украинская мова, ну, продолжу украинского вы разумею, 2017-й то где был 1917-й есть тут, есть тут символизм для России. Ну, я... я Та первая световая война, нынешняя война? Я не верю в конспирологию и в астрологию и в связь там, времен, не верю. Но очень похоже. Все это, все это конечно, по безумно похоже. Вас, эта война только добьет вот эту Россию в таком виде. Когда это может произойти? Ну, я думал, что это произойдет быстрее, но нет, экономика не рухнула, нефть не рухнула, режим удержался, и при таких ценах на нефть он может существовать долго, но будет загнивать. Нет, будет загнивание, все это будет скатываться к экономическому краху, но черт возьми, теперь это будет все-таки, наверное, долго. 5 лет, 10 лет, 15 лет, я не знаю, но не завтра. Полоцовый проворот, выключается? Той же медведей бы а, обезъявится? Нет, я не думаю, я не думаю. Мне кажется, что Путин там держит все очень плотно, и он там действительно контролирует все. Мне, к, взгляд, мне, кажется, тоже, так? мне кажется, никакого раскола элит нет, и там власть сейчас на самом, на самом верху, власть сейчас все-таки монолитна, мне <толес> кажется. І я бачу, ви так дуже обережно коментуєте події в Україні. Але все ж таки цікава мені ваша думка. От за ці понад три роки українська армія бачили початки, як вона тільки з'являлася. Адже при Януковичі вона була знищена українська армія. Це вже серйозна сила, і Путін з нею рахується. Но в самом начале, с самого початка украинской армии не было вообще. Вообще, изначально. Да? Ну, сейчас сейчас у Украины есть армия, да, безусловно. Э, до, она, она, конечно, не идеальная, и до идеала надо работать, э, но армия есть. Э, безусловно, э, Россия уже с ней э, будет считаться, но, черт возьми, все-таки надо понимать, что очень нельзя недооценивать Россию. Вот я вижу, что в Украине появились такие настроения, что типа все мы победили, мы теперь самые сильные, Россия никуда не сунется. Я бы очень-очень осторожно к этому относился, потому что у России действительно сильная армия. Там действительно есть замечательный для диктатора, да, замечательный для диктатора ресурс, как 100 миллионов бесплатных человеческих жизней. Горбатое да, мясо. Да, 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 да. И если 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 Россия решит сунуться если Путин решит начать большую войну, он Украину завоюет все-таки. Это, Аркадий, это вы стойчно. служили в российской армии, которая она могла подолать Манюсеньку Чечню. Что стало за эти 15 лет? Реформы Сердюкова? Нет, но там все-таки нет. Там была локальная все-таки армия. Там э, масштабно не посылали. Я имею в виду действительно масштабную войну с мобилизацией, вот, с призывом всех от 16 до 60. И вот если он на это пойдет, если он на это будет готов. Массу из этой да, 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 да. То тогда, конечно, они могут очень-очень много крови попить. И, конечно, не только Украине, вообще всем по, -по периметру. Но Україна, мені кажется, в першу чергу все-таки. Знову ж таки, звернусь до вас, як до людини, яка стежить за всіми подіями від самого початку цієї війни. На ваш погляд, чому Путін тоді, в серпні 2014 року, Іловайськ, Новозовськ, не пішов на Маріуполь, не ударив по Києву, не пішов на Одесу, крім он, опору українських збройних сил? Мені кажуть, це людина, який живе в своєму світі. Ми да? не знаємо, хто йому в яких папочках приносить доклади, приносить інформацію. Вот мені найбільше Uh, uh, наиболее вероятной кажется версия, uh, что тут просто коррупция, да? что тут нам надо молиться на коррупцию. Здесь коррупция сыграла свое дело, потому что uh, бабки uh, в расшатанной ситуации на востоке Украины uh, вкачивались действительно гигантские. Да? И я думаю, что их просто сперли. Владимиру Владимировичу туда доказывали, что у нас там в Харькове есть 400 тысяч бойцов, да, готовых встать под ружье в любой момент. А в итоге там на антимайдан вышло там 40, ну или 400, не знаю сколько там. Да? Ты и большинство из Белгородской области. Да. И, и мне кажется, он просто недооценил ситуацию. Думал, что вот сейчас я делаю так, и действительно пол Украины встает и присоединяется сама к великой, прекрасной, замечательной Новороссия. России. Да, и получается Новороссия. Не произошло, он не оценил ситуацию. А потом, когда уже понял, что надо лезть всей регулярной армией, он уже на это не решился просто-напросто. Ми вже почали про це говорити. Ці західні санкції от ніхто не очікував на Трампа, але й не молилися в Росії, коли його брали, пили за нього шампанське. Тут такий поворот, правда, наскільки можна зрозуміти, це не заслуга Трампа, а суто політична еліти Сполучених Штатів, як стверджують критики нинішнього президента США. Е, Путіну дошкульні ці санкції. Как вы уважаете? Винаных зважая? Нет, но пока на данный момент те санкции, которые были приняты, пока на данный момент они особого эффекта не, не, не возымели. Какой-то эффект есть, но совершенно, безусловно, недостаточный, чтобы как-то э, отразиться на существование этого режима. Посмотрим, что будет сейчас. Да? Сейчас вот начинается новый виток, и в Европе там пошел раскол. Но если они присоединятся, если они начнут давить, то, -то тогда додавят, да, безусловно. Если нет, если будет так, как есть сейчас, то особого эффекта нет. И будут тянуться эти как вы сказали. И все это будет тянуться долго, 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 да, потому что я из Москвы уехал полгода назад. Я хочу сказать, что бабла в Москве в вагон до сих пор, просто вагон и маленькая тележка. Хотя цены на нас все же таки Нет, ну есть, конечно, и цены повысились, и реальные доходы все-таки упали, но до того состояния, когда развалился Советский Союз, да, когда, не знаю, там колбасу делали из туалетной бумаги, а, прошу прощения, в туалет ходили с газетами, ну, очень далеко еще. Это ее российская провинция, что стоит, сочини? Uh, нет, в провинции не так. Провинция, провинция беднее, провинция живет в бедности. В провинции, скорее всего, даже 19 век, и денег там действительно нету, а местами нищета на полном серьезе. Да. Uh, но провинция в России никого никогда не волновала. В, в провинции из России, в России из провинции никогда ничего не начинало, за исключением Пугачева. Но если столицы не поддерживают, то ничего не происходит. Все yeah. все равно будет решаться в столицах. Ну или как минимум в крупных городах. Аркадію, до вас от ще таке запитання. В Україні про це багато дискутують. Коли триває війна, причому агресор дуже підступний. Він воює ж не так, знаєте, іду на ви. Дуже підступний. Нас там, ні, ні, нас там. І може бути військовий український журналіст об'єктивним. Чи це взагалі unreal в принципі? Не можна не прирівнювати пірок штуку, в принципі, не можна. Чи ні? Я не знаю. Я не знаю, что значит быть объективным. На мой взгляд, объективность, она и заключается в том, что и это агрессия России, Россия напала на Украину, и это действительно гибридная война. Но вот она, объективность, по-моему, есть. Объективность — называть вещи своими именами. Но если вы имеете в виду, там, не знаю, раскрывать там, ошибки или преступления украинской армии, или, не знаю, там, критиковать и так далее и тому подобное, Uh, ну, мне кажется, здесь нужно в, в каждом отдельном случае все очень индивидуально и очень отдельно. Российские журналисты есть, вот сейчас, объективные военные корреспонденты? Не такие, как КОЦ, вы знаете эти призвища, ну, и или ко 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 не журналист, КОЦ пропагандист, пропагандист <звязано> да, это, это, это разные вещи. Есть журна Журналисты еще есть, журналистика еще осталась, журналисты есть, но ну, понятно, что из СМИ-то можно по пальцам одной руки пересчитать, да, поэтому немного, но есть еще, да. Пока еще, пока еще остались, держатся. Даже, я бы сказал, не столько держатся, ну, держатся, конечно, безусловно, сопротивляются, э, но власть пока просто не прижала. Если власть захочет прижать окончательно, понятно, там щелчка будет достаточно. Но пока есть. Что стало для вас последним, так бы говорить, звонником, если что угодно, что вы залишили? Это же ваша батьковщина, Россия. Вы же до остального залишались у ну, Эта она... история с детоком, как вы комментировали, который летел до Сирии, доктор Лиза и так далее, загибли. Нет, отчизной она мне перестала быть э, в 2014 году, потому что после -го года после Грузии -то я уже так очень-очень дистанцированно э, относился и к России в, в целом и к этой власти тоже тем более. А после 2014 -го года я сейчас с этой страной не ассоциирую уже с, вообще совершенно. Потому что, э, как, как сказал мой один знакомый, бывший прапорщик ФСБ, который написал книжку про Чечню и 10 лет ходил по школам, э, рассказывал, как там было в Чечне на самом деле, детей учил, да. Он в какой-то момент просто плюнул, подал документы в Новую Зеландию, выучил английский язык, сказал, господа, замумукался, я вас переделываю. Да? Вот в какой-то момент, то есть в 2014 году, я понял, что нет, ребята, если, если, если уж вы до такого дошли, то, то пошли вы к черту. Поэтому у меня как-то каких-то там моральных страданий, в общем-то, не было. Эта, эта страна уже не моя отчизна. Это была моя страна, она была моя отчизна. Я пытался сделать ее лучше, но не сложилось. А Уехал я по той простой причине, что мне, в общем-то, прямым текстом сказали, либо ты уезжаешь, либо мы тебя посадим. То есть у меня как бы выбора-то особого и не было. Вы разлетаете вариант, чтобы попросить ты украинское гражданство, возможно, <говорот> а -а -а я, я нет? Нет, я, я не хочу просить, во-первых, украинское гражданство, хотя я могу его получить, да, что у меня девушка с Запорожья. Но для меня, здесь, для меня здесь стоит внутренний, внутренний такой барьер, да, потому что, ну, я не знаю, если мужик мобилизационного возраста приезжает из страны-агрессора в страну-жертву агрессии, да? ну, на мой взгляд, хошь хош как хошь, но этой своей новой стране надо будет пойти отдать долг. Да? Ну, если идет война, ну, я не знаю, как, как можно будет не пойти. А на войне я уже был э раз семь, и я боюсь, что просто в восьмой раз я не переживу. То есть, короче говоря, просто от трусости я не хочу получать украинское гражданство. Дуже дякую вам, Аркадію, за це інтерв'ю. Спасибі, що до нас перейшли. Гостем студії Радіо Свобода в суботньому інтерв'ю був російський військовий журналіст Аркадій Бабченко. Привіт програму Олександра Лащенко. И дякую вам, друзі, за увагу.